Всем привет, с вами Тролль, и сегодня я поиграю в такую замечательную игру под названием Kerbal Space Program. Давайте построим ракету. Я, пожалуй, остановлю видео, потом посмотрите, что получилось. Оно летит! Лети, кусок! Лети, кусок железа, лети! Оно летит! Оно летит! Они так переживают, что они скоро умрут. А как лагает! Летит. Сейчас я его покажу. Оно летит. А, лагает, лагает!
полетели. А, что происходит? Ладно, все, сейчас я ее разобью.